Говорит, с утра клевала. Тетя Марин. Ну зачем ты снимаешь, а ты? Ну я не птичная, блин. Ну ладно, я ноги. Что ты? О, и караси, да. И караси. Она что ж ловила? Это с утра зорька такая, На кукурузу. Да? Фига себе. А где ж этот? Белый, а вот он. Кто? Белый амур? Вот, нормально. Что, Петрович, подсобить? Все, давай, давай. Чешуйчатый. Что, дуплешь, что ли? Ой-ой-ой. А ты говоришь, я же говорю, чем помочь. Давай, отсюда. Так, тут чешуйчатый. Чешуйчатый. Пойдем тут подойдем. Да поднять. Сейчас зрители все запищали. За шею зацепил, нет, не за шею, говорю, за шею. Вот так вот. Так, чешуйчатый.
тусовку уже заходит. Тихо-тихо-тихо. Туда смотри. Что он делает? Как, да? О, гля, хороший. Давай, аккуратненько. Вообще, гля. Вообще, зачем? Да. Да, что я? Опа, ты что, второй, что ли? Слышь, рояль, может быть? Ну, не знаю, вытягивай. Сейчас поймем. Карасик. Он чуть-чуть дергает. О, есть. Второй. Все, кино получилось, уложились 2 минуты. Нет, малыш, ну ничего, пойдет. Не, вытягивай на бережок, что ты? Как его отпускать, что ты? Подтягивай на берег. Да, конечно. А как? Вот грамм 500, 600. Сейчас. Лёха, я иду, сейчас фото. Так, ой, много, но и больше. 2,5, да, разница. 528, да, это рублей не было, вот она вечером поперла. Называется вторая серия. Так,